Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами Печстрой. Сегодня мы закончили кладку камина. Это загородный дом. В загородном доме попросили сделать камин. Материалы у заказчика были куплены, он планировал уже заранее. Единственное, конечно, пришлось докупать некоторые материалы, поскольку точного просчета не было. Изначально не с нами был договор по проектированию и всему остальному. Мы уже, так скажем, вошли на то, что было. А что у нас было? У нас было входное отверстие в стене, наподобие, как вот здесь в верхнем углу расположено. Мы это отверстие загильзовали, подготовили для дымохода. И сначала сделали отрисовку проекта для заказчиков, для визуализацию, чтобы они представляли, как это будет выглядеть, два варианта. И уже после согласования, когда они определились, мы приступили к строительству. В течение недели мы возвели этот камин. Этот камин декоративный, в том плане, что конвекционного отопления как такового здесь не предусмотрено. Это основная его задача – это украшать помещение, создавать уют в интерьере, чтобы заказчики, наши уже, хозяева непосредственно камина, владельцы камина, просто любовались. Здесь стоит каминная дверка СВТ 410 на 410, но визуально она 50 сантиметров. Визуально 50 на 50 сантиметров. В принципе, это стандартная дверка каминной печи. Вполне хватает для того, чтобы лицезреть огонь. Вполне. В данной модели камина можно поставить, конечно, и побольше размеров, там 600-700 дверки. Но, в принципе, этого вполне хватает. И переплачивать деньги, по моему мнению, не стоит. А так, конечно, это на усмотрение заказчика. Просто чем хороши эти дверки, они самые ходовые у нас, и они выполнены из чугуна. Хороший чугун их не ведет, и очень долго будут работать и хорошо, без всяких проблем. Хорошо себя зарекомендовали. Соответственно, цена их тоже привлекает. Поэтому мы рекомендуем именно эти дверки СВТ или фирма Везуи. Они, в принципе, похожи. СВТ сейчас подорожало в 2 раза, но везуевские они имеют идентичные размеры. Заказчица попросила, чтобы не было поддувала, как у обычных печей. Поэтому здесь есть специальные отверстия, которые будут подавать кислород для топки, для горения. Такой получился камин. Камин выполнен из кирпича Кирово-Чепецкого, темный шоколад. В принципе, все. Здесь никаких декоративных. Единственное, мы добавили, заказчица, в принципе, заказчикам это очень понравилось, то, что мы сделали обработку кирпича, декоративные такие сколы, несколько секций, чтобы зонировать, да. Им это очень, понравилась эта идея, и они решили на этом остановиться. Ничего лишнего, кухня здесь будет интерьер классический, поэтому что-то вычурное решили не делать. Тем более этот камин относится исполнение камина к бюджетным вариантам, минимум точенки, минимум сложных элементов, поэтому то бишь со стороны заказчика была поставлена задача недорогой камин, да, и с нашей стороны, чтобы это было надежно, качественно и хорошо. Еще, соответственно, чтобы это визуально радовало глаз. С этой стороны у нас есть дополнительный ревизионный люк для обслуживания дымохода, чтобы можно было вычистить. И дополнительно еще дверки справа и слева для подачи кислорода непосредственно в топку. Это необходимо для того, что есть определенные моменты, когда происходит горение дров, то что нужно очень много кислорода. И этих отверстий жалюзийных, которые здесь регулируются на двери, возможно, может не хватить, при определенных условиях. Поэтому сделали дополнительные подачи кислорода. В принципе, все. Сейчас сделаем несколько фотографий. Эти фотографии приложим к видео, чтобы вы ознакомились. И что, мы ждем сегодня, сейчас обеденное время.
Вот, сегодня с заказчиком договорились, вечером он подъедет, будем сдавать объект, затопим его, ну, как бы снимем видео тоже, вот, чтобы вы видели, как это будет работать. А сейчас, ну, сделаю несколько фото для вас. Да, этот камин относится, повторюсь, к каминам эконом-класса, то что очень доступные, то что минимум кирпича облицовочного и минимум кирпича шамотного как бы в этой модели. Эта модель размером метр на 75. Вот, метр на 75, а вот в этой части здесь у нас где-то 66-67 сантиметров. Ну, здесь вот такая полочка. Вот, небольшая. Вот. То, что он очень компактный, опять же говорю, бюджетный, вот. Ну, соответственно, получается доступный. Вот. И опять же, камин из кирпича чем хорош, для чего я снимал это видео, да, то, что этот камин, он очень ремонтопригоден, то, что пройдет там 10-15 лет, и если вдруг какие-то будут там у вас проблемы, там еще что-то, здесь, в принципе, можно все поменять. Там кирпичик треснул в топке, пожалуйста, как бы приедем, отремонтируем, это не проблема, потому что огонь, там большие температурные нагрузки, со временем, ну, как бы, ну, бывает такое, то, что кирпич может просто-напросто от этих нагрузок треснуть. Здесь все ремонтно-пригодно, все заменяемо, очень хорошая модель, поэтому мы вам рекомендуем. Чем он отличается вот от каминов с металлическими вставками? То, что здесь все ремонтопригодность большая, да, и вот как бы в тех же каминах там нужны комплектующие, которые сейчас даже проблематично достать. Здесь все как бы можно сделать, отремонтировать, и он в принципе как бы очень простой, вот, и будет служить 50 и 100 лет как бы без всяких проблем, потому что это уже проверенная конструкция. Вот. Так что так вот, обращайтесь.